Неділя у Придніпровському парку видалася особливо людною. На розширеній алеї атракціонів яблуку ніде було впасти. Кременчужани із задоволенням відреагували на анонсований у парку день атракціонів, будь-який за 5 гривень. Ото вже де було дідлахам розгулятися. Я ще катався на паровозики, і ще порибалив, і ще буду кататися, і буду на батуті. Понравилось отношение к детям, потому что разговоров много, что дети – наше будущее. Сегодня тот день или то время, то место, когда мы в этом смогли убедиться. Столько всего, очень много. В нашем детстве такого не было. Мы сегодня с утра уже были на аттракционах, нам понравилось, переждали жару, пришли еще сюда. Двое детей, старшая прыгает сейчас на батуте, младшая была уже на паровозике. Скажи, где мы катались с тобой? Туту, -ту. да, туту. -ту. Катались на «Ромашке». На, на всех аттракционах были практически сегодня. Я много каталась на каруселях, на веселых горках, на батуте. Мы сразу купили 10 билетов. но Она так напрыгалась, что мы два вернули. Мы уже сегодня так устали, что я думаю, спать будем. Классно и хорошо сны видеть. Повни пригорши детячего счастья крымчужаны за зокрема, с рук кассира Светланы. Хорошо берут, по много берут. Так что души, от души люди накатаются. Но на 50 и на 100 гривен я продавала. 20 штук. Зрусика коли беруть біт горіть ну а діти на всіх атракціонах. цієї неділі. Придніпровський парк поєднав у собі одразу два свята. Між атракціонами малечу розважав Бебіфест: ростові кукли та повітряні кульки, конкурс малюнків та солодкі сюрпризи, яскравий боді арт та веселі танці. До того ж, на додачу майже безкоштовні атракціони. Що ще треба для дитячого щастя? Бэбифест – это социальное семейное мероприятие, которое создано для того, чтобы семьи смогли собраться вместе, что получается в нашей современной жизни не так-то и часто взять своих детей и прийти погулять в одно место вместе все кременчутские дети, кременчутские семьи, чтобы собрались и получили удовольствие от общения друг с другом. Не так много нужно для счастья, не так много нужно для хороших эмоций. Нужно прежде всего собраться. Всех приглашаем 24 августа на площадь независимости в 11 часов утра тоже будет Baby Fest. Добро пожаловать! Пока дети розважаються, батьки своим рациональным поглядом помечают, что дети воспринимают, как належно. Детям нравится, смотрите, что здесь происходит. Вообще такое безумие приятное. Кременчугский парк именно этот, парк намного лучше, чем в других городах, в которых мы бывали. Вот именно в Тернополе бывали, вот в Кремичуге лучше. Ой, вы знаете, очень много изменений в парке. Во-первых, очень много цветов стало. В общем. Вот посажены клумбы очень красивые, такие живописные, а потом очень светло стало. Вот я живу возле парка и приходится как бы вечером идти вы с работы домой. Парк просто замечательный, это как мнение молодежи, как бы парк ожил, действительно дышит полной грудью, и видно, что такой город Кременчук как бы заботится о своей молодежи, о своих детях. Раньше как бы парк был, но аттракционы те, которые были, они в полурабочем состоянии, гулять можно было, но не настолько яркая красочная выходка выходные, как сейчас. Побажання організаторам свята від Кременчужан влаштовувати такі події частіше.